Здравствуйте, уважаемые телезрители! Здравствуйте, любители народного творчества, гармонии, все те, кто любит передачу «Искры камина» на ОТВ. Мы знаем, что вы ждете наших программ, мы знаем, что вы ждете встречи с интересными людьми. И вот сегодня мы пригласили к нам в гости удивительных, интересных людей. Я с удовольствием представляю вам наших гостей, хороших друзей, красивых людей, семейный дуэт «Рассвет» Владимира и Елену Кривошеевых. Здравствуйте. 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 Владимир и Елена живут в Челябинске, живут в своем доме, работают на заводе. Около 40 лет. Около 40. Одна единственная запись в трудовой книжке. Да. После работы вы приходите домой, у вас же участок еще есть. Ну, конечно, хватает работы. А когда вы успеваете вот творить? Мне еще родители говорили, успевает тот, кто никуда не торопится. Надо любить свое дело, любить землю. Тогда будешь на ней все успевать делать. Любить песни. Тогда будешь успевать их писать и петь. Часики с кукушечкой в домике бревенчатом, тот, что на краю села, часто прихожу. Сдвинув занавесочку, сяду у окошечка, глядя вдаль бескрайнюю, тихо запою. Время, времечко, ты куда торопишься? Время, времечко, ну за недалеко. Так уж получается, маятник качается, стрелки непослушные все бегут вперед, стрелки непослушные все бегут вперед. Бабушка станет долгой алою, и часам с кукушечкой тихо подойдет, тронет пальцем маятник, подмигнет кукушечке и с грустинкой легкою тихо запоет. Время, времечко, ты куда торопишься? Время, времечко, недалеко. Так уж получается, маятник качается, стрелки непослушные все бегут вперед, стрелки непослушные все бегут вперед. Пролетели годики, запылились ходики, дети мои выросли, жизнь у них своя. Вспоминая бабушку, трону пальцы маятник, и с грустинкой легкою пропою им я. Время, времечко, ты куда торопишься? Время, времечко, ну за недалеко. Так уж получается, маятник качается, стрелки непослушные все бегут вперед, стрелки непослушные все бегут вперед.
время, времечко,